Всем привет, друзья! Сегодня в Израиле день траура, день памяти всех жертв Холокоста и, что самое главное, также день памяти героям сопротивления. Я уже слышу прямо отсюда, как дети поют песни в школе, поэтому предлагаю направиться в том направлении и вообще посмотреть, как поменялся город в этот день, что здесь украсили, что может новенькое. Посмотрим, как вот проходят такие дни, важные дни в государстве Израиль. Кстати, поют очень даже прилично. Мне нравится, красиво. Молодцы, ребята. Это уже другой памятник. Это памятник воинам-освободителям. Поэтому его готовят к 8 мая. Здесь отмечают не 9, а 8. Ну, все подкрасят, будет как новенький. О, привет, котик, какой красивый. Мяу. Маленький. Маленький. Мурчик. В тенечке сидит здесь. Бедненький, жарко ему. Ну, у них же тут есть и водичка, и еда. О, там еще один выскочил братишка. Какой смешной мысочек. Детская площадка с музыкальным инструментом. Сейчас попробуем. Прикольно. А здесь что? Наверное, ногой. Ну да, прикольно. Такая еще есть, такой инструментик. Прикольно. Мне нравится, что детям тут дают повеселиться. Так знаете, изучение всяких. Тут вон даже есть мелодии. Тут, видите, есть обозначения такие цветные. И, соответственно, всякие мелодии. Можно фиолетовые, синие, зеленые. Фиолетовый, синий, зеленый. Короче, надо быть музыкантом. Так, а здесь неизвестно. Неужели туда дуть надо, в эту дырку? Не знаю, или сверху? Непонятно, короче. Но такие детские площадки классные, современные. Что-то новенькое придумывают, и главное полезное. Безопасность, конечно, обеспечивается путем установки таких видеокамер. Здесь полиция не ходит, как у нас, по 3 человека, а просто стоят камеры, в случае чего сразу приедут. Дефибриллятор. Как оказалось, очень нужная, полезная штука. Недавно моему дяде стало плохо. И хорошо, что в его городе в супермаркете был установлен такой вот дефибриллятор. И рядом оказался доктор, который, к счастью, слава богу, успел его спасти. Сделал ему там массаж сердца, или как это правильно называется. В общем, моего дядю спасли, слава богу. Собака раскопала шланг для полива деревьев. И теперь купается в этой грязи. Ё-моё. Хозяйка дома сильно не обрадуется. Хотя она все это прекрасно наблюдала и никакого замечания ему не сделала. Смотрит. Все, теперь ты, дружок, на привязи. Здесь целая площадка для собачек. Можно выгуливать вон там, где они ничего не порвут и не спачкаются. Здесь тоже какие-то для собачек есть тренажерчики. Бегают они там, веселятся по вечерам. Вот в этом доме с правой стороны проводят занятия по какой-то бразильскому единоборству. Или единоборью.
В общем, как она тут называется? Там барабаны играют, и они по вечерам прыгают, кувыркаются по-всякому. Если бы мы были в Штатах, я бы сказал, что это мексиканец. Но это просто эфиоп. Работает на озеленении. Они делают клумбы красивые, газончики стригут. Это все их работа. А шапки они такие одевают, видите, которые защищают по кругу, чтобы солнце не пекло ни сзади, ни спереди. Что-то новенькое, раньше этого не было. Какие-то рисунки здесь нарисовали. Это такой фонтан, по крайней мере, был. Здесь вода наливалась, и было прохладненько. Можно было вон там на скамеечках и вот здесь сидеть вечерком. Хоть как-то справляться с этой изнуряющей жарой. Воды еще нет, но уже появились какие-то рисунки. Это что-то мне подсказывает, что вряд ли тут вода уже когда-то появится. Сейчас я вам покажу латиноамериканскую синагогу. Я как-то в другом видео уже ее показывал, но ее недавно красиво оформили. Нарисовали свои этнические рисунки по кругу. Сейчас посмотрим. Это обратная сторона. Там вон они сделали дыру для того, чтобы лучше проветривалось. И здесь какие-то свои герои. Я не знаю, что это за женщина ихняя. Тут, собственно говоря, написано, что это их латиноамериканская коммуна, флаги стран. Разные цветочки. Колибри. Здесь жилые дома, все как обычно, ничего не поменялось. Там дальше стройка. Автомобиль Почты Израиля. Так и написано, Дор Исраэль. Кто не знал, что Дор это почта, теперь будете знать. Флаги повесили. Какие-то были флаги, каких-то не было. Различные заведения, которые имеют развлекательный характер, конечно же, сегодня закрыты. Работать они сегодня не могут на законодательном уровне. Поэтому никого нет, стульчики стоят пустые. Открыты только магазины. Можно зайти, что-нибудь купить и дома приготовить. Больше ничего не работает. Клиника оптометрии. Вот так вот написали. Сразу на 3 языках, в том числе и на русском. Потому что в этом городе большая русскоязычная община. Вот эта короткая сценка, вот это показывает всю суть Израиля. На месте для инвалида стоит джип, а машинка для инвалида стоит на обычном месте. Вот так вот никто никого не уважает, всем на все пофигу, всем на всех плевать. Каждый думает только о себе самом. Ну, здесь тоже стоит какой-то неинвалид. Вывеска о том, что продается мороженое на русском языке. Скорее всего, никакого мороженого здесь давным-давно уже нет. Вывеска такая потрепанная, как из 90-х годов. А хотя нет, посмотрите, вот вывеска свеженькая. Глида. Разных видов продается мороженое в виде сникерсов, в виде каких-то батончиков. В принципе, работает. Очередная машинка. О, слышали, как гремят бутылки у него? Но это очередное доказательство моих слов. То кто-то там не верит, что они ездят и на этих машинках собирают бутылки. Но если я говорю, значит я говорю правду. Но что я вам выдумал, что ли? Сказал, что собирают бутылки и ездят на таких машинках бомжи. Ну, значит, так оно и есть. А если это не бомжи, а просто инвалиды, которые таким образом выживают, тогда вообще стыд да срам. Но я надеюсь, что это просто бомжи, которые по своим собственным каким-то убеждениям не хотят искать работу, не хотят работать. Вот им проще жить так. В Израиле нету домов сумасшедших, нету дурок. И поэтому всякий сброд шатается всегда по улице. И очень много людей, вот раньше не задумывался, потому что в Беларуси их просто не видел.
Но очень много людей здесь в Израиле, таких, которые, знаете, они все: я вышел из этой системы, я больше не подчиняюсь, я не работаю, у меня нет телефона, меня невозможно отследить. Вот таких вот людей, которые чего-то боятся, каких-то своих выдуманных проблем. И они тупо бомжуют, в общем. Они тупо бомжуют. Ну вот у них такие убеждения. Они говорят: я вышел из системы. Один приятель с программы МАСА поехал к своему отцу, с которым не жил, естественно, отец уже давно в Израиле, а он с мамой жил в Украине, в Одессе. И он, короче, приехал к отцу и говорит: у него там в доме это просто капец. У него там, где должна плита стоять, над плитой какие-то надписи, говорит, что-то там про масонство написано. И он тоже вот рассказывал про эту систему, что он из нее вышел там. Человек просто сошел с ума, можно так сказать. Он живет в своем каком-то иллюзорном выдуманном мире и радуется. Товары хозяйственной нужды. Еще одна машинка поехала. Вот этих машинок, все на них ездят. Какие-то хозтовары продаются. Изготовление ключей. О, еще один темнокожий парень. Да, на самых тяжелых работах здесь работают либо темнокожие ребята из Африки, либо русскоговорящие украинцы. Ну, в основном украинцы. Русских я здесь не видел. Может, один человек, хотя вот даже... ну Андрей только. Был один Андрюха из России, работал здесь. 3-4 парня. Ну, девочка тоже там из Беларуси. Все остальное, человек 40-50, это все ребята из Украины. Вот ходят, работают уборщиками, мешками, моют унитазы, моют полы. Выживают как могут, не от лучшей жизни. Приехали они сюда. Открылось какое-то новое заведение, французское. Бонтик Френч. Скорее всего, французские евреи. Были у нас и французы, и англичане. Я вам скажу, что это совсем две разные нации. Ну, то бишь как. У нас были, естественно, евреи из Франции и евреи из Англии. Так вот, те, которые из Англии, у них есть этикет. Они когда кушают, складывают вилку и нож вместе, и официант сразу видит, что эту тарелку можно забирать, и забирает. И тарелка у них в основном пустая, они все скушали уже. А французы, это просто капец. Насколько у них все раздолбайство, расхлябанность. Они тоже набирают целую тарелку не доедают, все это выкидывается, едят так, что это все через край. А еще одна женщина, вообще приколистка, взяла, съела курицу, куриные кости под скатерть запихнула. А другой парень, вообще приколист, берет и чистые тарелки, грязные тарелки ставит за чистый стол. Я подхожу, говорю ему прям в наглую, типа: Лёя Фэй, некрасиво. Он такой говорит: это не я. Я говорю: я видел, что это ты. Он такой: ой, извините, ну. Нормальный парень. Это, представьте, в ресторане сидишь, поел и свою грязную тарелку за чужой чистый столик поставил. Такой: а чё? Нормально. Потом открывают, там еще и кости, спрятаны под скатертью. В общем, я этих ребят вообще не понимаю. Французы. Ну, я говорю французы, а мне поправили, говорят: так это ж не французы, это французские евреи. Да какая разница? Живут они во Франции, приехали сюда, вот иврит изучают и тоже репатриируются на родину, потому что сейчас во Франции очень много арабов, и там в новостях даже запрещено, если преступление совершил какой-то араб или мусульманин, то запрещено указывать его вероисповедание. Если это совершил кто-то другой, то можно говорить. Вот так вот сейчас во Франции такой беспредел происходит, поэтому евреи, знаете, как Равин сказал, только когда у еврея горит земля под ногами, он вспоминает, что есть Израиль, что есть еврейская община, и он возвращается сюда, репатриируется. Во всех остальных случаях евреи могут быть даже самыми большими антисемитами. Рубрика «Успешный успех». Мужик стоит и попрошайничает. Ну, сейчас ему дадут, кстати, денежку.
Шекель. Каждое утро хожу. И каждое утро они тут просят все время денежки. Здесь уже повесили новые флаги. А вон в том месте только начинают. Ребята занимаются установкой флагов. А достают они это все вот из того грузовичка. Сейчас ближе подойду, будет видно. Там мужчина раскручивает флаги, одевает на палку. А те двое уже вешают на столб и закрепляют на столбе. Таким образом это все устроено. Я хочу дождаться 10 часов, потому что ровно в 10 часов должна прозвучать сирена двухминутная. 2 минуты она будет звучать. Все машины вокруг должны остановиться. Люди должны выйти и молча стоять. Отдать дань уважения вот в этот день. Хочу посмотреть, как это выглядит. Я видел, как это выглядит в Иерусалиме. И вот в этом курортном городе соблюдают или нет. Здесь вот такой вот пустырь. И отгрохали красивейший дом. Этот дом с видом на море. В той стороне у нас море. И, естественно, квартиры на той стороне будут стоить гораздо дороже, чем квартиры на этой стороне с видом на пустырь. Да, культура строителей точно такая же, как и везде. Все остатки бетона выкинули просто вот сюда. Вылили, оно все затвердело. Понятное дело, что делать так нельзя. Либо надо было забетонировать дорогу, хотя бы какие-то ямы, либо это в утиль сдать, либо использовать, но не вот таким вот образом все это накидать. Вон весь мусор тоже здесь раскидан. В общем, некрасиво. Зато красивый вид. Можно смотреть на него бесконечно. Зеленые деревья, видны их макушки. И танкеры, которые ждут своей очереди для разгрузки. Вон там в Акаба. Город Акаба, Иорданский. Вот чтобы вы понимали, насколько здесь мало теней, я специально встал в таком местечке, где хотя бы есть тень. Вот вокруг посмотрите, нигде нету тени. Вот только здесь, благодаря деревьям таким высоким, широкой кроной, есть маленький участочек тени. Все остальное это голое солнце и песок. Валяется бывший шлагбаум. Тут были ворота. Ворот больше нет, и они валяются в стороне. Это обратная сторона здания суда. Здесь, естественно, уже красивые цветочки. Сейчас попробую обойти здание суда, показать вам, как оно выглядит. Оно довольно-таки красивое. Естественно, потому что все эти государственные службы, особенно суд, это такая машина по выколачиванию денег из людей, из фирм, из всего, что возможно. Себя они, конечно же, не обделили. С этой обратной стороны, так сказать, с черного входа, конечно, ничего не благоустроено, только камушки положили, какие-то деревья растут. И вот сейчас пройдем дальше, посмотрим, что там. Я только слышу, как машина какая-то задним входом сдает, пищит. И где-то слышно, вода журчит, прорвала. Да, вот, собственно, где водичка прорвалась. Да, тут прям фонтаны. Вон она. Фигачат. Надеюсь, это будет на пользу растениям, а не во вред. То корни размоет и все умрет. Так, а это уже главный вход. Конечно, тут красота. Пальмочки растут. Зеленая лужайка в пустыне. Нормально, да? Суд — это всегда работа судьей в любой стране, я думаю. Это очень крутое такое занятие. Всегда будешь устроен, где бы ты ни жил, на севере, на юге. Так вот выглядит главный вход. Тут даже есть какие-то свои собственные клумбы зеленые. Ничего себе, лопухи какие выросли. А вон там стоит машина за почти $200 тысяч, там 150 Тесла. Я не удивлюсь, если это окажется сам судья. Вот так вот, все по-честному, да? Честным трудом заработано.
Бет Мишпахат или Мишпат. Бет Мишпат. Вот так вот указатель. Ну, я там уже один раз был, поэтому я вам точно говорю, что там находится суд. Просто меня вот эта английская надпись сбила. Я вначале думал, что какой еще корт? Это что там, концертный зал? Тем более вы сами видели, он выглядит очень похоже. А потом нет, мне сказали, нет, это суд, давайте-ка сюда, заходите-ка. Пожалуйста, милости просим, сейчас мы с вами тут будем вопросики решать. Вот такие грузовики огромные, Volvo. О, видите, как у него закрывается верх? Для того, чтобы песок не вылетал по дороге, у него верхний брезент на автомате взял и закрылся. Сравните с нашими МАЗами, КАМАЗами. Но это Volvo, а в основном я вижу здесь какой-то договор заключен с немцами, видимо. Очень много немецких манов. Очень много таких машин. Маны, катапиллеры. Ну и совсем малый процент это Volvo. Какая-то использованная резина накидана, колеса. Там у нас строительная площадка. Что-то копают. Раньше здесь был кинотеатр в виде пирамиды. Его сломали. И вот теперь по кругу здесь, конечно, немножко балаган. Здесь уже, конечно, почище. Большие штрафы, если они будут вот так вот раскидывать весь мусор и оставлять, за собой не убирать, здесь такие штрафы, что они не смогут скоро вести бизнес. В Израиле, по крайней мере в моем городе, дождей почти не бывает, поэтому можно так вот парковать велики, прям где хочешь. Допустим, на остановке, рядом с остановкой, рядом с магазином где-нибудь, чтобы домой его не тащить. Утром ты придешь, и скорее всего он будет на месте. Если у тебя, конечно, недорогой велик. Если велосипед дорогой, арабы его, скорее всего, сопрут. И они эти замки велосипедные вскрывают за 3 секунды. Вон там еще один велосипед виден. Конечно, красоты это городу не добавляет. Все эти велики, которые валяются пристегнутые. А их, поверьте мне, в городе очень много, когда ходишь. Особенно там, где люди живут. Но это цена свободы. Вот если вы хотите, чтобы была свобода, чтобы людям все дозволяли, делай что хочешь, то они делают так, как им удобно. А им удобно вот поставить велосипед где-нибудь там, где другим неудобно. Я зато утром вышел, отстегнул его и поехал на работу. Удобно? Удобно. Красиво? Нет, некрасиво. Но что поделать? Свобода. Сегодня вообще погода безветренная, штиль. Поэтому флаги не развиваются, а еле-еле болтаются. О, давай. Немножко раздувается уже. Пока, конечно, я ничего такого прям праздничного или траурного не увидел. Город как город. Всего несколько флагов новых добавили. Все остальное как обычно. Можете послушать звуки города. Здесь музей, кстати. А вон внутри старый автобус. Главный вход. Куча рыбок. Здесь домик для птиц. Да, надеюсь, птички там хотя бы живут. А то крыша вон сломана. Хотя дождей здесь нету. Не знаю, мешает им эта ломаная крыша или не мешает. Ни одной птички не видно. Друзья, вообще напишите в комментариях, как вам. Я сегодня снимаю не в 30 кадров в секунду, а в 60. Картинка должна быть на видео более такая плавная. Напишите, пожалуйста, в комментариях. О, водичка прохладненькая. Ой-ой. Ой, хорошо. Такую жару почти. Сколько? 35 градусов. Это еще лето не началось. Жарище. Какое хорошее местечко нашел, да? От солнца спрятаться. Здесь такая вон крыша решетчатая. Есть небольшая такая полутень, конечно, не тень, полутень, но все равно
Можно посидеть, хоть отдохнуть. Как он, такие зелененькие пальмочки. Солнце пробивается через эти листья, и такой яркий-яркий зеленый цвет, красиво. А вон там какое-то дерево желтое. И, ну, на камере, наверное, не видно. Когда ветер дует, падают семена на землю. Вся земля такая желтая. Остается всего 10 минут. Хочу выйти из этого парка и отправиться туда, где мы уже были. Там, где устанавливают флаги, потому что там есть памятник жертвам Холокоста. Я думаю, если что-то и будет происходить во время звучания сирены, то это точно там. Потом давайте-ка по-быстренькому отсюда. Французская семья гуляет по парку. Тот, кто инвалид, едет на такой машинке, остальные пешком. Остается 3 минуты. Пока нету ни сирены, ни каких-то интересных событий. Продолжаю ждать. Ну все, остается всего несколько секунд до 10:00, и в 10:00 должна прозвучать сирена. А вот это с левой стороны есть памятник жертвам Холокоста. Точно, начинается. Посмотрим. А вон там полиция останавливает машины уже. Один чувак едет какой-то. Остановился тоже. Все стоят. Все, звук заканчивается, и жизнь снова продолжается. Вот таким образом помянули память, да, жертв Холокоста. К сожалению, их жизнь уже не начнется. Ну а наша вот 2 минуты сирены, и продолжаем жить. Ребят, продолжаем радоваться каждому дню, что мы проснулись, что у нас есть работа, что есть здоровье. Все это надо ценить, благодарить Бога, что мы живем в такое мирное время. Опачки, и сразу штрафы пошли. Не успели отзвучать сирены, он тут же подходит и уже штраф пытается влепить. Это инкассаторская машина. Забирает деньги, он с того банка Хапуалим. За моей спиной пошли ребята из Масы и Саша Болотин, вроде его фамилия, я уже не помню, ребят. Если кто-то знает его, напишите в комментариях. Опачки, какие люди. Вовка, привет. Что-то я у них корон. А я снимаю видео, как сегодня сирена работала. Ага, все стояли, всем привет. Да, попадешь на видео. Там уже штрафы раздают. Ну. Друзья, ну вот, пожалуй, на этом и все. Буду закругляться. Берегите себя, оставайтесь на позитиве, несмотря ни на что, несмотря на все эти плохие новости. Скоро все должно наладиться. Цените жизнь. Всем пока, до новых встреч.